Механик был в шоке, когда увидел причину звука. Вы будете в шоке от этого. Парень приехал на BMW M5 с жалобой на то, что у него стучит двигатель. И побыстрее немножко так. Вот. Газку. Вот этот звук, да? Ага. Достаточно, стоп. Как считаете, должен ли механик брать деньги за устранение такой неисправности? Пишите в комментарии.